как бы ситуация на сегодняшний день сложилась немножко другим образом. То есть почему на сегодняшний день, вот кроме тех движений, которые делали вы, ни руководство автодора не предпринимало никаких действий, ни руководство области, кроме как на праздник Казанку, никогда не приезжало и не предпринимало никаких действий. То есть теперь сегодняшняя задача стоит не просто отремонтировать эту дорогу. Мы хотим кадровых решений. Мы хотим отставки Мерикова, мы хотим отставки Иванова, мы хотим отставки руководства Обл. Автодора и мы хотим на этих местах видеть людей, которые слышат людей и которые согласны слышать и предпринимать какие-то действия, а не что-то говорить, приезжать, что-то обещать, уезжать и потом опять проходит полгода и ничего не меняется. Вообще ничего не меняется. А вот для того, чтобы такие решения принять, не надо никаких тендеров, не надо никаких проектов, а для таких, знаешь, знаю, Пера. И вот люди для этого будут устоять, пока вот эти кадровые решения приняты не будут. Пока вор, начальник обл. Автодора, не будет выгнан с работы. Не просто о, о, переведен Херсон, а выгнан. Потому что он ездит на Мерседесе, а зарплата его 3000 гривен. Сколько жизней он должен работать на 3000 гривен, для того, чтобы ездить на Мерседесе? Этот вопрос никто не задает. А, а он к нам сюда приезжал на этом Мерседесе. Вопрос, почему никто этого не задает? Потому что мы ездим по ямам, и этот Мерседес сложен с этих запчастей и слез людей, которые по этим ямам ездят. Вот так эта ситуация выглядит. Почему, видя эту ситуацию, его не выгнали с работы вот сегодня? Или еще вчера? То есть на самом деле всем все равно. Почему Мэриков приехал и первое, что он сказал, вот вас не было, он нам первое сказал. Но у нас был вопрос номер один, дороги. А он начал с чего? Ребята, у нас выборы через два дня. Вы, пожалуйста, проголосуйте, потому что солидарность и прочее, прочее. Мы все это понимаем, мы бы и так проголосовали. Потому что альтернативы и движения вперед нету. Ну и тут же дальше брехня. Президент выделил 52 миллиона, открытая брехня. Оказалось. Почему вам теперь нужно, как нашему депутату, бегать добиваться этих денег? Если первое лицо государства, гарант их пообещал. Куда уж выше. Вот так мы видим ситуацию. А для того, чтобы эту ситуацию исправить, нужно менять кадры. Это первое. То есть деньги сами по себе, они появятся, потому что кадры будут отрабатывать свою заработную плату. То есть они будут переживать, что у нас здесь ямы. Они будут ездить вместе с вами добиваться результата. И мы в результате будем видеть вовремя сделанный проект, не украденные деньги, потому что будут нормальные кадры. А сейчас у нас сидят популисты, начиная с головы администрации, как районного, так и областного, и кончая головой автодора. Вот по этому вопросу. И поэтому я думаю, что вот эту, мы, мы, эту дорогу перекроем до тех пор, пока не будут приняты в первую очередь кадровые решения. И, соответственно, нормальным назначенным людям будут нормально выполнены дальше дальнейшие планы. А эти люди, которые сегодня сидят, они ничего выполнить не могут. Мериков просидел уже в области полтора года. Он в районе был один раз. И что он нам приехал сказал? Ничего. Он нам рассказал про углубление Южного Буга. Это очень хорошо, особенно для жителей Нового Буга. Это первый вопрос углубление реки в Южном Буге, но это край, мы без него жить не можем. Вот о чем нам рассказал Мериков. Да, я очень рад о том, что трассу Кировоград Николаев сделает транспортной магистралью для зерновозов. Я очень рад. А скорая помощь людей в реанимацию в город не может довести. Говорит, что если вести этого больного, лучше добить его в больнице, потому что он умрет, не доезжая баштанки. Вот такие реалии на самом деле. А соответственно кадровые решения. Прежде всего, надо, чтобы люди на этих местах как бы переживали за то, как живут здесь люди. А этих кадровых решений. Следуйте за новыми работами в Ютубе. Подписывайтесь на наш канал. Натыскивайте на великий файл в Speed Для вас Юрий из Тут Инфо.